Высоцкий. Я сейчас прочитаю, и выйдет на сцену особый человек, которого я полюбил по-настоящему. Алексей Васильевич, выйдите, пожалуйста. Сейчас я вам расскажу коротко. Мы познакомились с ним на улице в Баден-Бадене. Он подошел навстречу мне, я прочитаю вам стихи, я сказал, я вам, и такой же сумасшедший, как я, значит. Потом я приехал в Сыктывкар, у нас был вечер. Это чудо-человек. Он сочиняет, он думает. Живет в Сыктывкаре. Сегодня он согласился спеть что-то. Я специально его пригласил сюда. Счастлив вас видеть. Сейчас я прочитаю одно стихотворение, а потом вы продолжите. Хорошо? Высоцкому посвящается. Мамаша, успокойтесь. Он не хулиган. Он не пристанет к вам на полустанке. В войну Малахов, помните курган? С гранатами такие шли под танки. Такие строили дороги и мосты, каналы рыли, шахты и траншеи, всегда в грязи, но души их чисты, навеки жилы напряглись на шее. Что за манера сразу за ногам? Что за привычка сразу на колени? Ушел из жизни Маяковский хулиган, ушел из жизни хулиган Есенин, чтоб мы не унижались за гроши, чтоб мы не жили, мать, по-идиотски, ушел из жизни хулиган Шукшин, ушел из жизни хулиган Высоцкий. Мы живы. Они ушли туда, взяв на себя все боли наши, раны. Горит на небе новая звезда. Ее зажгли, конечно, хулиганы. Дорогие друзья, дело в том, что судьба меня свела с Валентиновичем, и в моей жизни появились такие удивительные моменты, что я могу вот здесь стоять перед знающей публикой, интеллигентной публикой, московской публикой. Я окончил Московскую консерваторию и жил на улице Малой Грузинской в доме 22/24. Ну, а рядом в доме жил Владимир Семенович Высоцкий. Он был нашим кумиром. И так получилось, что лет 20 назад я написал песню. Очевидно, вы знаете, у него здесь замечательная песня про коней, которые спасли его, и тех коней, которых он загнал. Кони резвые, кони вдаль несут. Вы не первые, я не первый тут. Я пою про вас песню тихую. Боль в груди моей не утихнула. Ах, как пел ты нам про коней своих, что спасли тебя от волков степных. Как догнать тебя не хватило сил, хоть коней загнать, кто ж их научил? Я б тебе помог, только ты все пел. Я б тебя сберег, только ты терпел. Жил, не каялся, пел, гулял, любил, а приставился, будто и не жил. Ты ушел от нас вдаль безвестную, под копытами шире небесная. Коренной бежит ровной рысью, пристижные с ним спины лисьи. Кони красные из страны твоей у
унесли тебя, не сдержать коней вдаль бесстрастную, бесконечную. Там в безвремени будешь вечным ты. Надо мной сейчас где-то вышине кони мчат тебя по чужой стране. С Богом рядом ты, в том сомнения нет. Он простил тебе все грехи, поэт. Уж коней твоих будут помнить все. Много лет пройдет на родной земле. Ты останешься в гонке бешеной. За тобой идут люди грешные, но я своих берегу пока, плеткой редко бью по крутым бокам. И пою про то, как жалею их, и про то, что ты не сберег свои. Мой дорогой, мой дорогой. Грандиозно.